Привет. Ой, ты видишь, я, конечно же, мам, в другой квартире, но я тебе ее пока не покажу. Это секретная информация. Этот цвет у наличника, и этот цвет у двери. Ну, есть же отличие-то. Мам, наверное, не поймет. Ну, Лена-то должна знать. Ну, в цветах же она должна хотя бы в цветах-то разбираться. Мне кажется, они разные. А они мне теперь говорят, что это комплект. Какой комплект? Здесь вообще вот желтизны нету. А здесь вот есть. Какой это комплект? Это дверь. Двери привезли. Ой.